Вы кого-то убили? Девушку? Солдата? Да, прикончили. Но пары убитых зверей недостаточно. Да что тебе? Так это ты ее убила. Так это ты застрелила Сашу! Не понимаю, что это за еда такая? Она вообще съедобная? Вот же ж, не нравится, не ешьте льдицы. Больно надо вас кормить. Эй! С нами поделись, Саша! Дорогой Никола, вы настоящий гений! В жизни не ела ничего вкуснее. Тут еще полно осталось. Не торопись.